Слухаю вас. Васильич, поговорили? Да, теперь слухаю вас. Добрый день. Добрый. А что закрылась и забаррикадувалось? Ну потому что вы несете мне угрозу. Не представляетесь. Ну на якій підставі ви мене зупинили, шановне сказав діда? ні, це не підстава, це для полоумних така підстава, для людей такої підстави. По смотрите, якщо ви кажете, що я в розшуку, покажіть мені постанову слідчого чи прокурора, копію постанови. Василич, дивіться, вам 54 роки. так? 55. 55. Так. Да. По, по 28-й статті, згідно, 14-го вислухай, 14-го році, якщо мені було 40 років, я був списаний, а, по, а мені було 44. А по 58-й статті зворотні сили вона немає. І то, що це, воно, у нас не об'явлений стан війни, а по воєнному стану вже все пройшло. Слышали меня? А и штраф и рошук мал на 60 дней. Продолжения у нас в мобилизации не было. Слышали? А почему проблема с хлопцами переехать в РТЦК? кафе? Куда? В РТЦК? А кто а это такие? В ну кто это такие? Смотрите, чтобы я с ними проехал, шановный, я вот серьезно говорю. И они мне показывают копию листа, что они есть держслужбовцами. Показывают мне на цей блокпост, да. Вы такую в <звучит> э, слушай, ты мне. <звучит> ты мне <звучит> вот цела ну, <звучит> лопуха, знаешь, кому будешь обуваты? Да, да, и не надо мне, и мне... Ты понимаешь, чем это закончится, если я туда поеду. <звучит> ну, <звучит> вы, слушай, я знаю, <звучит> чем <звучит> это закончится. Я просто не хочу, чтобы у тебя были потом какие-то последствия. И у них так само. Ты что думаешь, что война не закончится скоро? Вы будете беспределить так всю жизнь? Никто ж не беспределит. Ну, беспределите. Ты мне ничего не... Покажи мне в лицо, у тебя должна быть, то ты мне обвиняешь, что я бегун, правильно? Не бегун. А кто я? Особа, яка потребует... особа, особа у там бежит, я людина. Я пустым, да, видно, что стоит в статье. Чукай Александр Васильевич, 70 го года народа. Да. Так? Житель города Дышка. Да. Відповідно до информационно-пошуковой системы национальной полиции, Ви від 2603 у РТЦК потребуєте доставки. Е, на якій підставі я Чому маю порушення військового обліку. Чому б вам не я виписати? Е, е, якого порушення? Військового обліку. Я строкову по 210 й строкову службу провів у 88-му році. А. Шановний, я присягу ТЦК СП не давав. А, а що ТЦК? А а це... а, ну, так вони, вони, вони не утворені нічим. Я давав присягу Україні. Понял? Когда был военкомат, АЦК, ЦЦК, ИСП, для меня не есть орган. Э, лопуха, а бывай кому-то другому. Ты же нормальный пацан. Не надо мне вот эта дурачка, вот Хорошо. это включать. Я туда не поеду, еще раз говорю. Поеду только тогда. Я говорю, будь, будете ломиться, что будет в руках, буду, блядь, защищаться. Видно 40 статьи, я еще. Накачайте колеса, я поеду. Сороковой статьи? Да. Вы кируетесь сороковой статьей? Ну да, я буду кироваться сгидно сороковой статьи. Самозахист. Какого закона? А я тебе потом расскажу, какого закона. Василий, вы сейчас накрутили ситуацию. Да. Я серьезно, скажи. Да. Я боюсь за свою жизнь. Накачать и поедем. Дайте договорить. Да. Полчаса ехать до того, это Ну, я сейчас садусь в своей машине и поеду. Ну. No. Я слышу, что не хочу 15 минут, для того, чтобы не стало и тот протокол. Вам 55 рублей. Пацаны, згідно, блядь, 17 статьи, вы маете Трамп бути на передовой. Вин, ты, а вы, вы фахівці, я за вас, кстати, слухай. Я плачу налоги, роблю высушение, роблю выслушай меня, роблю... Роблю и плачу за вас налоги. Доначу, чтобы у тебя была форма, чтобы ты был сытый, обутый. Тебя всю жизнь это, а ты меня сейчас посылаешь, чтобы я пошел воевать. Я тебе клянусь, я не пойду. Но я... я тебе говорю, если я пойду и сюда приду, то это в Одесса номер два будет. С тобой первым. И а с вы... ними так что само. Кажешь, я еще раз говорю: Одесса будет номер два. Вот мужика слово даю. Кто я еще не надо мне прорыв. Не надо мне вот так писать. Понял? Я не боюсь туда пойти. Ну, Но, у... Но ну... я тебе говорю, что, блядь, вот это все лица я запомнил. И все. Ну и все. Война все равно закончится. Учти. Вот как ты мне будешь потом лицо смотреть, лодыжни вот это будет самое главное. Какая разница? Так а что вы, что вы тогда пенсионера трогаете? Я не, был, я не был там в облику, я не давал свою зиду на свою обработку своих персональных данных. Иностранному легиону. Да. Вот ты мне докажи, что он, державная структура, и я пойду. Объявите стан войны, и я пойду воевать, и не надо мне гроша. А, я еще раз говорю, так, блядь, ты меня, ты что, дурачка с меня делаешь? Ну, дурачка делаешь. Я не предлагаю. Докажи, что ты мне обязан туда доставить. Найти представи. Покажи мне бумагу. Вот если ты мне покажешь цей приказ, что ты маешь меня запихивать. А что ты меня в АТБ? Не... Там охранники нужны. Точно урок. Ну и что? Объясни мне ТСК, СП, Что это за орган? Якое структуры? Не нормально. Я тебе в это не надо. Вот эти пальцы мы знаем. Я еще раз говорю. Я, якою, якою выступай. Ничего страшного. Все, все эти манипуляции я знают знаю. Я еще раз говорю. единой какой статьи? Вот этот вот. Особо утворено. А ну так а что ты, а ты меня посылаешь этого, туда, куда я не обязан не... Ну потому, этого, что, что я не обязан. Трудом... Покажи мне, где я обязан. Системы, национальности... Чтобы я был обязан, надо такими... объявить стан войны. Вы чули меня? То покажите а мне бумагу. Покажите мне шановный, покажите мне бумагу. Съедено 281 статье. Покажи мне бумагу среча прокурора постанову, что я в Рощику. Не в розшуку, а Нет, ну тут... ты мне сказал, что я в Рошику. Для Гайка На какие Покажи мне, ознаем меня, ознаем меня. Советский понос тут не идет. Но это понос, понимаешь? И ты сам знаешь, что это манипуляция. Я еще раз говорю. Да не будет так, как ты вы хотите. Я еще раз говорю, я сюда вызову 100. Но зачем это должно быть? Зачем это ай-яй-яй должно быть? А зачем? Вот ты мне скажи, для чего ты это делаешь? И ты подлягаешь. Красным, И барышей, ты ты понимаешь? должен идти служить, я не должен, я гражданский, я присягу не давал на верность Украине, а ты это ТЦК а ты давал, я ЦК, Василий, я серьезно Куршии, Просто Не, не, вот понимаешь, не я, я, я же понял вот этого бородатого, что это брудницкий дал фас. Понимаешь? И вы меня всячески, бля, вот это ловите, хотите, бля, вот это мне сделать ка пакость какую-то. То права он там лишал, то еще что-то делал. Я тебе говорю, все равно ничего не будет. Я тебе говорю. Ну так накачайте колеса, я поеду домой. Я еду с, с критической инфраструктуры. Я копал окопы в Черниговской области. Сейчас должен ехать в Новую Одессу, выслушай. Вот завтра должен в Новую Одессу ехать на разминирование. А вы мне не даете, вы прошкаджаете. Ты чуешь меня? Я еще раз говорю. Я зара приехал еду вот, с критической инфраструктуры. Копал окопы в Черниговской области. Работаю в автостраде. Сейчас должен завтра быть в Новой Одессе на разминирование. Вы перешкоджаете этому. Вы в, в, в Так вы, вы ознакомьте меня, в чем я обмежен. Это ж слова все. Вы не Потому что я слова, я факты. Без бумажки ты какашка, с бумажки человек. Ты ж знаешь, это прекрасно. Ну а зачем ты ж меня дурака делаешь? Ты ж, ж разумная людина, фахивец. То ви І от скажи, до... от, от для чого він взяв спустив мені колеса? От що це нормальна людина? От ви вас, ну, просто так, там що ви підлягаєте доставці до В чому проблема? Ви не маєте права мене доставляти, ти можеш мене доставити висушать. Якщо я щось нарушив, доставити в відділення поліції, якщо я щось зробив кримінальне. А ТСК, СП, до тебе взагалі нічого немає. Ви ж не сутенери, правильно? Вы же не сутенеры, или ты хочешь на мне двадцатку заработать? Ну а что ты? А зачем ты меня туда толкаешь? Вот три мужика в форме, полицейской, два военных, остановили, ничем мне не внятного не говорят. Сказали только, что якобы я в Росшуку. Шановні, вы обмажите мирух рух или нет? Я пытаюсь, вы обмажете мирух? рух? Конечно. А вы на какие підставе? Читайте закон. Який закон? Який, який закон? Ну, який а вы кто такие вообще? Я особо. Ну, а я людина. У меня есть обмажение, кис. Я запытал. Вы обмежите мой рух? Я пытаюсь... А вы что до меня маете? Вы обмежите мирух? Вы пишете повестку. Я, ребята, не вопрос. Я же не, не ховаюсь, а работаю в автостраде. Мои данные, кстати, вам давали. А что это я ухилянтом стал, я не знаю. Згідно 24 статьи ухилянты, те, кто давали присягу. Я присягу не давал. Как бы был стан войны, да, я зобовязаний был бы... Би... А? А сейчас? А? Что зараз вот сейчас не знаю, что идет. Да, вы покажите мне бумагу, что идет. Я, а слова мне вашим... Э, я тоже могу что-то наговорить. Я бачу, что идет война, а по документам не знаю, что. Бурковка строится, блядь, дачи покупается. Все в Монако ездят. Я не боюсь. Я просто, блядь, братан, я приходил 20, 25 числа, приходил, записывался, но я еще раз говорю, вы меня просто, как люди, не устраиваете, потому что вы не маете належных документов, вот и все. Просто я беспокоюсь и за ваши, и за свое життя, понимаешь? Ты вообще воевал, а или нет? Шановный, вы воевали чи не? Я задал вопрос, вы воевали чи не? Ну, а что а вы зараз тут на -на -на находитесь? Что вы робите? Вы же давали присягу? Давай. Ну, что, обосрались или что? Не, хотите... не, я, я спытал, вы обосрались? Ну, а что а вы уже оттуда? И сейчас тянете меня туда. Потому что сами не хотите там воевать? Ну а как же? Называйте по 24 вы ухилянты, понимаете, а не я. Мы осело, вот четыре человека, мы донатим вам на армию. У нас берут висковый сбир, мы платим, мы все, все законно работаем. Платим вам для того, чтобы вы нам крутили руки и рассказывали, что мы ухилянты и критические инфраструктуры восстанавливаем. И мы ухалянты. Зараз а полярly... Тут... вон в новое Одессе стоит 4 экскаватора. Меня он говорит, ты можешь сегодня приехать? Я говорю, дайте кину сумку, блядь, завтра выезжаю. Как я могу выехать? Шановный, так я сказал, выписывайте, мне тут, блядь, колеса спускают, угрожают. Да они почтой могут мне выслать, и адресу не знают, Понимаешь, а, админка, это не криминальный, блядь. Это можно, вон, как постанову кинул, бери скажу, да и все. Что это? Д, <связывая> этот, э, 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 мокрая печать. Я тебе на ксероксе таких набью, знаешь сколько? Мокрая печать. Во-первых, я еще раз скажу, прежде чем мне какой-то берег тыкать, дай мне листок, что ты держслужбовец. Все. Ребята, если держслужбовец, я зара выйду с дверей. Что ты, каким законом ты утворенный? Покажи мне. Все, и я выйду, и будем с тобой разговаривать. А пока ты мне не показал, ты для меня военный билет и пропуск твой, он не идет. Я сказал, А4 листок, и там написано, что ты такие-то, такие-то, Е, е даже принятый на военную службу, т.д. и т.п. А вот все бумажки, ребята, оставьте себе, я понимаю, что ты военный. Я с, гор с, гордостью отношусь к таким людям, понимаешь? Но я хочу, чтобы я еще в державу служить, понимаешь, а не куда-нибудь. Я, бля, братан, я, я тебе глубоко э, это э, тебя понимаю, что ты офицер, но я тебе говорю, покажи мне бумагу, что ты держишь службовец. Ты можешь мне показать такую бумагу? Я еще расскажу. После чине офицера это не надое, э, чьей, чьей армии? Расскажи мне. Наши ну так покажи мне бумагу, что что ты держишь что ты маешь в державе Украина э, служишь, в державе Украина. Покажи мне, что у тебя нету кода и ДРПО. Покажи мне это. Пацаны, это же не я это сделал. Это, пытание до президента, что они его сделали нелегалами. И что люди приходят потом с войны, никому не нужны без рук, без ног, и делают операции за свои. Я в этом должен отвечать или нет? Я чем могу, тем стараюсь. Бронежилеты покупаю пацанам, машины гоняю, на, Орехова Орехово гонял. Почему я, блядь, сейчас должен вот это перед тобой стоять, оправдываться? То, что вы выписываете повестку или что, вы что сдаете? Ну. Ну, давайте. Давайте. Ну, складайте протокол. Ну у вас, у вас же є там метод. От на основанні той дайте протокол. Це, дивіться, щоб я надав документи, це пропозиція чи вимога? А? Ну якщо пропозиція, то я від неї можу відмовитись. Якщо це вимога, знакомте мене з ней. Выписывайте повестку ребята я жди это вы хотите штраф вы ребята по вымогам, держава мои буты на держа... держава на военных рейках. почему он от заы почему бля кто-то кто, -то, кто -то сидит бронированный в горсовете а меня ты должен это посылать в армию Почему? Если по 24 статье военный стан, в первую очередь, то идут сброенные формования. Ты считаешь себя сброенным формуванием? Я спрашиваю, ты взбройное формувание считаешься или нет? Ну, так ты должен идти. А про гражданских там ничего не сказано. Что они обязаны. Вот когда будет стан войны, Остановили, говорится, когда? Когда есть прямая агрессия. Прямая агрессия есть, остановили а нема. Это не до меня вопрос, это до президента. Ребят, вы согласны со мной или нет по закону? Мы же по Конституции живем, правильно? И мы должны чтить, а не делать повал конституционного владу. Шан, шановный, так да, так только надайте мне, что закон отчинного государства, каким законом вы утворены? Вот вы, ЦКС, СП, каким законом вы утворены? Законом... Вы знаете, кто у нас законодавчий орган? Ну скажите, знаете или нет? Не ну скажите. Да. А почему вы пользуетесь а, кабинетом министров э, этими постановами? То есть вы получаете, получается, э, повал конституционного, вы его суперконституции, -э -э, конституции все вы все выполняете. Он выполняет органы, он не имеет права делать законы. Слушайте, нема такого, это, в конституции такого нет. Подзаконы это для вас, для гражданских этого нету. Вот когда вы, я с вами подпишу контракт сюда идти служить, тогда я буду э, готов к этим пропозициям и вымогам. А пока я гражданский человек, и там про это ничего не сказано. Ну вы повестку, ну ребята, ну я, я 15 суток отлупил, блядь, чернигами на, на окопах, бля. Сейчас вы мне начинаете это. Ну составляйте. у них все є, он там, все він вам дасть. Я ж не зустрічу, дасте мені всі ці бумаги. Витяг, витяг з електронної плати. Витяг. Якщо ви берете витяг з Державного реєстру прав на нерухоме майно. Ребята, не, не путайте котлеты и колбасы. Мы зараз разговариваем. У, у вас, если есть, что я ухилян, значит, у вас должна быть постанова, следить судья или прокурора. А вот это, что рассказать, что я ухилян, на словах, вы, вы понимаете, что без бумаги это ничего, то, что ваши слова, они ничего не варки. Так само и мои. С какого перепуга, если я не давал свои... И во-первых, слушайте меня. По 24 статье я на момент збройної агрессии, если мне было 40 років, а это было в 2014 году, а мне было 44, я уже был списан. А по 58 статье обратной силы немає. Понимаете? И то, что кто-то написал в кабинет министров, что до 60 роков, это все Фиркина грамота. Она не никчемна. И никаким законом не подтверждена. Она суперечит Конституции. 58 статья. Читайте взнятно. Учит законы, ребята. Просто вы понимаете, какая ситуация, пацаны? Я против вас ничего не маю. Но дивитесь, зара придет осень, кончится война, и у нас с вами будут перепалки. Ни за что. Пацаны, вы я серьезно говорю, потому что, блядь, мне завтра утром надо ехать, блядь, на, на Николая, блядь. Ну так складает, и он до у него е в, в, этом, е в него бумага, хай выписывает, и все, приносит имени и все проблемы. Я ж никуда не текаю, пацаны. Для того, щоб вони склали протокол, ви маєте надати документи. Для того, щоб я дав документ, вони мають мене знайомити, що я в розшуку. Та ні. Ні! Майде ребята! Ждали, вам же ждали вийти. Це не, це не витяг, Це, це примірно з цим витягом можна пойти в межу. Понимаешь? Потому що витяг має бути мокра печать, якщо я, я якийсь ухилянт, або я, у мене якісь проблеми є, А от то, що напечатано на ксероксі, я зараз оце піду і напишу вас всіх, Просто подобавляю. Ну Ну так дайте мені копію, Я сейчас сделаю вас всіх ухилянтами, Ну то дайте мені копію. Пацаны, я серьезно говорю, давайте это, ну, серьезно, вы что вы там тело и, и это... Ну, дивись, я, например, с начала момента войны не уехал, ни в заграницу мог уехать, никуда. Я работаю, кормлю свою семью и доначу вам, пацаны. А вы меня сейчас начинаете рубить из меня дурака. Давайте так, резерв плюс, это вообще, это, это, Приказ или вымога вообще? Вы, вы же так мне и не сказали. Найти экип вот резерв плюс еще. Это же на добровольной основе вот СИД контракт на армию. Гражданские идут по добровильной сгоде. А вот, например, это идут посадовые особи, э, в горсовете депутаты, прокуроры, полиция, э, все военные формування, они должны, потому они давали присягу, они получали зарплату, они должны, да, обновлять свои данные. Я гражданский, уже списанный, мне 55 лет, пацаны. У меня, блядь, уже, блядь, четверо внуков, блядь, двое детей. Вы меня, блядь, хотите туда и засунуть, или что? Ну, а зачем вы мне вот это вот начинаете, это? У меня и так это...